Друзі, привіт! Сьогодні я планую своєю розповіддю розпочати цикл історичних відеороликів, присвячених історії нашого міста на основі родинних спогадів щоденників, автобіографічних статей та архівних матеріалів, які раніше не були відомі широкому загалу. І перша моя розповідь буде на основі щоденника мешканця села Вознесенки Трохима Кармазя. Період цього щоденника охоплює з 1906 по 1918 рік. Цей щоденник становить цікаву інформацію для нас. Тут є як і побутові записи, так і він передає настрій молоді селянської на зламі боремних революційних подій. А також людина, яка створювала цей щоденник трохим кармась, це був молодик, досить романтична особа. Він писав вірші, які я вам сьогодні прочитаю. Вони передають його характер як завзятого казака і романтичну людину, молоду людину. Яка і посиділа у в'язниці і була призвана у солдати. Досить цікавий історичний такий опис. Я його планую розділити на декілька частей. І перша моя часть була, буде присвячена 1906-1915 рокам. Саме в цей період. Трошки про родину кармазів. Це стара Вознесенська родина, одна з найстаріших в селі, досить великий род, казацький род. Нащадок якого зробив такий цікавий запис для нас. Цей щоденник був виданий в 2010 році, 15 років тому назад, невеличким зовсім, зовсім об'ємом, тиражем, десь близько 300 примірників було видано. І з того періоду він не перевидавався. Тому зовсім невелика кількість наших містян мала змогу прочитати цей щоденник і почути цікаві розповіді. Отже, розпочинаємо. Перший запис: Трохим Яковлев Кармась. Я, ніже підписавшися крестьянин села Вознесенки, трохим Яковлев Кармась. Довожу до сведения крестьян, что с 1906 года, 16 января, городская комиссия признала удобным сеять гречку на печи, а на припечку ОВС. Наступный запуск. 1906 года, 6 мая, Трофим Кармась и Яков Молодык совершили прогулку на лодке по реке Днепру. Далее д цикавый вирш. Олень раненый лежит, Алань здоровая смеется. Один заснул, другой не спит. И все на свете так ведется. Поздняя осень, грачи улетели. Лес обнажился, поля опустели. Только не сжата полоска одна, грустную думу наводит она. В минуту жизни трудную, теснится ли в сердце грусть. Одну молитву чудную, твержу я наизусть. Наступный запас. Софиевка, Синельникова, Лозовое. В Белошевле целый час стоит поезд. Как скучно. Тут хочется ехать вперед. Скорее б до міста. Читать ничего. С дому книжки не взял. А тут кроме жития святых ничего не найдешь. А еще ж сутки ехать. 29 сентября упал снег на вершок товщины. 30-го сильная вьюга. В минуту жизни. Олень раненый лежит, лань здоровая смеется, один заснул, другой не спит, и все на свете так ведется. Плохое колесо сильней скрипит. Як тяжко та важко терпить за те даром котрого. Щасливий він був, поки не бачив її. Тієї злодійки що. О, проклято, за що це терпимо? Слухай сердце учу песню, щу я тоби расскажу, як я плачу, як журюся. Наступный запас, станция Александровск, Петры идет, 40 рублей, 13 рублей, за баклажку, 12 рублей, 75 копеек. Камиль Фламарион, звездное небо и его чудеса, атмосферы, астрономия, животные, бог в природе. Далее вирш. Белым светом я нужу. Ни на счастье, ни на радость. Мы с тобою і зійшлись, Полюбились, покохались. Та й розійдемо колись. 1911 рік, літо, 27 мая. Наступный запис. Я вас люблю. Ха-ха-ха-ха. От чертова баба. То, что она думает, что она мне и нужна. Та на чертовую батька ты сдалась так об Е, то знает Е. Далее. Наступно запись. Пензенская губерния и Псарский уезд в Почипскую волость. Почтовая станция ИСА. Владельцу нефтяной мельницы. Наступно запись. Камил Фламариога. Звездное небо и его чудеса. Живописная астрономия. Небесные земли. Мир до сотворения человека. Атмосфера. Бог в природе. Гуляй, душа, без кунтуша. Лихо прикупивши, не причиняй никому на справедливости. И отдавай каждому то, что следует. Наступно на запас. Если тебя ударят по щеке, не подставляй ему другую, но дай зато ему основательную сбучку. Я сейчас сознательно делаю всю силу этого желания моей собственной. Я сейчас сознательно овладею этой силой и она с настоящего момента единственная мне принадлежащая собственность. Теперь я вполне обладаю спокойствием и равновесием, чтобы владеть заключающейся во мне магнетической силой. Коллекция Флауэра. Курс лекции о личном магнетизме. Пространное руководство к изучению магнетизма. Наступно запрос. 1914 год апреля 7 дня. После довольно трудного пути. Против ветра и течения Приехал на остров 40 тысяч И остановился на ночлег Ночь прошла спокойно С вечера ветру не было Но ночью подул западный С яростной силой Его вой походил на гудение молотильной машины 8 апреля Проснувшись рано Задолго до восхода солнца И напившись чаю Поехал до порога Вильного Голова которого находилась Поузатопленной вследствие чего приходилось перетаскивать лодку через разрушенные отверстия последней, что представляло немало затруднений. Выехав канавы в заводь и основательно позавтракав, направился в балку вильную. Что за прелестная балка? Осмотрев последнюю, берегом поднялся на остров Корниенко, на левом берегу, где и провел ночь. Наступный запрос. 27 апреля. Памятью уполномоченный Якову Леперу от порецких и молочанских друзей. 1890 год. Вспомни дни древние помысли о летах прежних родов, что Господь сделал для них. Второзаконие. Наступный запись. Когда душа твоя тоскует, надежды гаснут, как огни. Над правдой клевета ликует, и вокруг тебя враги одни. Поверь, придет пора погибнет вал, и не будет на свете нужды, беспросветной и мертвящей нужды. В мир придет она, не в терновом венке, а с крестом на сагбенных плечах. В мир придет она, о друг, не мечтай, это светлый приход. Если не верить другу, то кому же тогда? Начало путешествия. В ног моих играет котенок. Хата сумрачно освещена. Все знакомые предметы угрюмо стоят на своих прежних местах. Днепр стоит тихо-тихо, точно заколдованный. Старики на огород пошли. Цыплята пищат. Около порога все тихо и торжественно. Как это все мило, дорого. И жаль, жаль бросить все это. Да нужно попытать счастья. Первая ночь. Прошла в гостинице, как-то странно. Кажется, все после деревни. За все плати и плати. Спал скверно. Ожидаем на пристани отбытия парохода. Невдалеке видно родное село, которая через 3-4 часа закроют извилистые берега Днепра. Что-то там теперь делается. Полчаса второго. Наш пароход тихо отплыл от пристани. Сделал поворот и мерно покачиваясь поплыл за течением. Село показалось во всю ширину и начало постепенно исчезать за лесом острова. Пароход наш носит название «Поспешный». Проехали Беленькую, Тарасовку, а вечером поехали Никополь второй день. На Большой Лепетихе мы с Василием опоздали на пароход. Пришлось прождать прихода другого, Кочубея, на которого и сели. На Кичкаровке нас ждал Максим, с которым мы и поехали в Херсон. В Херсон прибыли ночью, пересели на морской пароход Александр Третий. Я увлекся спать и проспал до восхода солнца. При восходе первый раз в жизни увидел море. Сначала пароход шел ровно, но вышедший замол началась качка, правда незначительная. Проехали очаков, подъезжаем к Одессе, где думаю выкупаться в море. Наконец вот и Одесса, подъезжаем в порт. Какие здесь громадные пароходы в сравнении с нашими. Вошли в город, где нас обдало жаром, словно в печи. После довольно долгой ходьбы остановились в гостинице «Новая Италия», большая на узкая, дом 69. Какая громадная разница между городской и деревенской жизнью? Здесь каждый шаг стоит деньги. Все скучено, сжато, воздуху не хватает. Дышать тяжело. Есть, правда, парки, но эти парки, посмотрите на них, это какие-то чахлые, желтые акации, за которыми так тщательно ухаживают. И все-таки они не оправдывают своего назначения. То, что в деревне вырастает за лето, здесь не вырастет за три года. Деревня. О какой простоли свобода? Город Нежин, Черниговский губерний, госпиталь, четвертое отделение первое Екатеринослав. Площадь Абрамовича, Тифозная больница. Фортуна, повер... Фортуна повернула свой курс. Отправляюсь на службу. Пересадка на Синельникова. Придется ожидать целый час. Томительно спать хочется, а что ждет впереди неизвестно. И долго ли протянется эта служба? Только один бог знает. Для меня это все равно. До да родных жаль В особенности мать старая Помощи нет и ждать неоткуда Жаль старуху до да слез Укрепи ее Боже Наконец-то после пятичасовой ходьбы Нам удалось найти казармы Это громадные трехэтажные здания Которые навевают тяжелую грусть Нас приняли Учинили медицинский осмотр Я попал в четвертую роту Прощай воля, прости свобода Чувствую, что больше не бывать мне вольным казаком Мама, мама, если бы не ты, то давно бы я покоился сном праведника. Только ты одна заставляешь меня жить. Грусть, тоска беспримерная. А впереди, что там еще? Пустота и пустота. По казарме бегают двое детей. И какое-то оживление вносят в эту великую сахофу. Какие чистые создания. Сколько в их глазах веры. Веры еще ничем не подорванная, чистой, как морская вода. Недаром Христос сказал, будьте как дети, а что их ждет впереди, одному Богу ведомо. Быть может, некоторые и будут из них счастливы, да не все, потому что не каждый находит свое счастье. Хоть оно иногда и бывает у него под руками, да не умеют взять. Да оно для общего механизма. И несчастные тоже нужны, так как счастливых далеко человечеству бы не заехать. Я выбачаюсь так как на счастливых далеко человечеству бы не заехать. Голод только и заставляет человека работать и думать. Взводный Дубашев, Фельдфебель Ужев, полуротный Балашов, ротный командир Краснопольский, командир бригады, полковник Риалковский, начальник бригады, генерал-лейтенант Путятин. Наступная запись. 14 декабря 1914 года. Какая ужасная скука. Хоть ложись да умирай. А жить, то как на грех хочется. Погода ясная, теплая. Так и манит побродить по окрестностям города. Но увы, я солдат. А солдат свое хотение кинь. Попроси, пустят. Пойдешь. Но пока допросишься, охота отпадет. Жизнь. Почему ты одних так балуешь, а с другими слишком жестоко поступаешь? Ведь все же одинаковы для Вселенной. И царята, и старчата, все боговедиты, говорит Шевченко. А почему-то выходит иначе. Другой человек со дня рождения и до смерти не знает, что такое горе. Ему вся жизнь сплошной праздный, а иному только и отдых, когда в могилу отпустят. Убыли его никому не больна. Память о ней никому не нужна. Вот она слышится, песня беззаботная. Гостья погоста, пивунья залетная. В воздухе синим на воле купается. Чистая песнь соловьем разливается. Скорее бы отправиться на позицию. А там хоть и дух вышибут, тем лучше. Потому что сам не в силах покончить своим бренным телом. То хоть убьют. Все же не будешь небо коптить. Да и другим перестанешь мечтать. Так как эта помеха за последнее время сильно резко выступила из своих рамок. Да и что пользуясь такого трутня как я. Ни богу свечка, ни черту кочерга. А то хоть умрешь за общее дело, И будешь числиться в списке павших воинов на поле брани, Живот свой положивших за спасение царя и отечества. Порвалась цепь великая, порвалась и ударила одним концом по барину, другим по мужику. Наступная запись. 15 декабря. Ходили в баню под командой. Когда я избавлюсь от этой злой команды, и сам не знаю то ходил пять месяцев под конвоем, а теперь под начальством младшего унтер-офицера. Встретили этап. Как страшно быть арестантом. Ведь ему только и видно вольных людей, когда он проходит по городу. А это разве часто бывает? Быть может за какие-нибудь три, четыре, а то и пять лет придется пройти раз по городу. А то все сиди и сиди. Такое жестокое наказание. Мне кажется, ничего нет хуже, когда человека лишают свободы. Правда, и на службе, какая она ни была, гражданская или военная, человек лишен свободы, но все-таки у него есть время, в которое он может взглянуть на Божий мир и вдохнуть в свои легкие, чистый, здоровый воздух. Пойдешь в город, хоть и под командой, все-таки идешь и видишь город. И не голые стены, душной вонючей камеры. Жизнь арестанта. Как ты горькая и безотрадна. Лучше умереть, чем долго сидеть в тюрьме. Оно правда. Посидеть не мешает, но только не больше трех-четырех месяцев, чтобы узнать тюремную жизнь. А сидеть больше, это уже гибельно отражается на здоровье человека. Грубеет характер, делается раздражительным до чрезвычайности. Мозг как-то притупляется. В общем, больше после 8-10 лет заточения в общей камере из человека остается только все то, что у него было самое злое, а доброе он не оставил в камере между так называемыми блатными. Два субъекта танцуют радостно. Как хорошо уметь танцевать, петь, играть. Это поднимает в человеке дух, настраивает его в хорошую сторону. А человек, не обладающий ни одним из трех выше сказанных преимуществ, подобен бревну, которое Само вечно лежит, не шелохнувшись, да других требует того же. Пускай никто не говорит, что он не любит веселья, музыки и пенья. Никогда я этому не поверю, это одно только притворство. Музыка создана для человека, и он ее любит. Иные признают это грехом, как монахи. Другие – высокорелигиозные особы. Но поставить бы им монастырский хор и хорошего скрипача, пускай бы послушали – Наверное, бы хор так хором и остался, а скрипача заслушалась. Забыл про свое благочиние. А пошути, скрипач, да сыграй прясовую, то благочестивые отцы, пожалуй, и рясы подобрали, приговаривая один бог без греха. Наступный запас. 17 декабря 1914 года. Получил из тифозной больницы открытку – Которая извещает о благополучном выздоровлении Максима. Пожалуй, на Рождество еще будет дома. Хорошо бы было, если бы меня отпустили. Хотя дня на три. Хочется пр встретить праздник в кругу своей семьи и друзей. Все же лучше, чем в этой душной и угрюмой казарме. Хотелось еще хоть раз и, кажется, последний раз погулять с друзьями детства и веселых дней, как они быстро расплылись. Одного убили, другой на службе, третий женился все возмужали, и нет уже того юношеского задора, что был раньше. Да и неудивительно, время свое делает. Юность бывает раз, и молодость не вернется, не вернется назад. Записано комиссию, да только с нее толку, что с козла молока. Господин взводный, старший унтер-офицер Дубашев, подпрапорщик Ужев, полуродный его благородие, прапорщик Балашов. Ротный командир, его высокоблагородие, капитан Краснопольский командир бригады его высокоблагородие Виолковский, начальник бригады генерал-лейтенант Путятин. Наступна запись. 20 декабря 1914 года. Сегодня из нашей роты выбрали 72 человека. Будут отправлять в запасной батальон, оттуда уже и на позицию. Надеялся на праздник побывать дома, но благодаря телеграмме главнокомандующего отпуск никому из наших нет. Слышно, будто бы и остальные отправятся. Но куда, неизвестно. День сумрачный. Погода морозная. На душе, как будто бы кто свинцу пуд прицепил. И как теперь завидуешь вольным людям. Если бы освободили, то, кажется, зажил, зажил бы новой жизнью. А может, так только кажется. Наступный запас. 21 декабря 1914 года. Нужно пойти в город, купить открыток. Нельзя. Пойдешь, говорит, под командой. А пока ее дождешься, то забудешь, что нужно купить. Наступный запас. 22 декабря. Людей отпускают. Домой на праздники. Спросил я своего начальства. Так не можно. Но не можно, так и не нужно. Будем праздновать в казарме. Ведь праздновал же в тюрьме праздную и теперь в неволе не привыкать. Наступный запас. 23 декабря 1914 года. С утра нас опять повели на комиссию. Более ста человек. Некоторых оставили по комиссии на поправку. По три месяца. По два. Оставили на испытании. Немногих освободили совсем. В числе последних был и я. И нет, чтобы особенно обрадовался свободе. А так не то рад, не то печален. Наступный запас. 25 декабря 1914 года. Четыре часа дежурной пороте разбудил желающих в церковь. Я не пошел. В половине седьмого часа нас разбудили всех. Напились чаю, дали усиленные порции мяса, а после завтрака собрались в соседние казармы и пропели молитву. Скучно, день туманный, сырой. Пошел бы пошлялся в трех шагах, ничего не видно. Придется целый день сидеть в казарме. Хотя бы было что читать, все же веселей. Наступный запас. 28 декабря 1914 года. Вот и праздник прошел, как будто и не было. Все три дня погода стояла туманная, сыра грязь. Первый день ходил по городу почти до вечера. Был на Днепровском мосту, посмотрел магазины, лавки. На второй никуда не ходил. Писал письма, лежал ходил. Скучно прошел день. На третий после обеда пошел посмотреть девичий монастырь, находящийся за городом. Он занимает десятин пять. На свою усадьбу долез десятин двадцать пять. Сам храм не особенно большой. Штукатуренный снаружи. Около него есть еще маленькая зимняя церковь, которая служит исключительно зимой. В соборе же зимой служба не отправляется. Кругом собора разбросаны общежития для сестер, лазарет и разные службы. Обнесен весь монастырь, исключая леса каменной оградой. Есть ветряная мельница небольшого размера. Лес когда-то был хорош, но с течением времени вырождается. Более лучший остался только по балке. Между лесом есть поляны, на которых сеет хлеб. Состоит он более из дуба, есть также ясень, груши, глед и липа. Здесь можно было бы развести фруктовый прекрасный сад. Земля богатая черноземом. Да, наверное, я об этом не заботится, погруженная в отмаливание прежних грехов. Вот и Новый год наступил. Встретить его пришлось на жестких грязных казарменных нарах. Что-то он принесет народу. Этот в крови начавшийся Новый год. Сколько померло людей на поле битвы, не дождавшись его, и сколько еще помрет, никому не известно. Чую его придется встретить в другой раз, и как тоже загадка, которую трудно разгадать. Ну что, друзья, на этом я заканчиваю свою первую частину розповіді. Это был период до 1915 года. Он достаточно побутовий, описывает Будні молодої людини, яка встигла побувати у в'язниці і стати солдатом. І вже мала надію повернутися додому в 1915 році. Про що я вам розповім в наступних своїх розповідях. Сподіваюсь, вам було цікаво, підписуйтесь на канал. Далі буде Багато історії нашого міста. Тому сподіваюсь, що ось такі родинні записи, щоденники, дають нам змогу зрозуміти ту частину історії, побутову частину, про яку особливо там ніколи не розповідали. Але завдяки ось таким документам ми маємо змогу її почути. приєднуйтесь до мене. Будет интересно.